Привет! Не так давно Articulate добавил JavaScript библиотеку JSAP GreenSock Animation Platform в Storyline. Эта библиотека нужна для того, чтобы сделать работу с анимациями через JavaScript более простой, удобной и быстрой. О том, как пользоваться этой библиотекой и какие задачи она поможет нам решить, мы и поговорим в этом ролике. Естественно, все исходники будут в описании к видео. В JSAP анимация работает через код. Мы просто пишем, какие эффекты должны произойти. Например, объект звезда должен двигаться в какую-то точку за определенное время. Мы указываем конечные координаты, а также длительность анимации. Например, звезда перемещается в точку XY за 5 секунд. В коде это будет выглядеть вот так. В первой строчке мы находим объект, который будем анимировать. Дальше обращаемся к JSAP и указываем, какой именно объект анимируем. Далее описываем анимации, время, координаты по X и координаты по Y. Если мы хотим, например, вращать объект и изменять его прозрачность, код будет выглядеть вот так. Здесь у нас, соответственно, вместо координат движения прозрачность и поворот. Этот код мы можем добавлять в любые триггеры, например, когда слайд начинается или при нажатии на кнопку, и все будет работать. Как кодом найти объект, который мы хотим анимировать? Для этого нам нужно знать его ID и добавить его в код вот сюда. Найти ID очень просто. Добавляем объект на слайд и запускаем превью слайда. Заходим в инспектор и выбираем Select Elements. Теперь кликаем на нужный элемент. Код с этим элементом у нас выделяется. Идем немного выше до строчки div class slide object. И вот здесь ищем Data Model ID. Вот мы его нашли, и теперь его нужно скопировать и вставить в код. Если такой способ кажется долгим и неудобным, есть менее правильный, но более простой способ. Кликаем правой кнопкой мыши на объекте, заходим в доступность и вводим в поле название нашего объекта. Теперь немного поменяем код. Мы будем искать объект не по его ID, а по тому тексту, который мы указали в доступности. Выглядеть это будет вот так. Если вы делаете курс для людей с ограниченными возможностями, такой вариант вам не подойдет. Коротко с основами теории разобрались. В описании к видео я оставил ссылку на разработчиков библиотеки и документацию. В ней вы найдете все доступные свойства анимации и эффекты, которые есть в JSAP. Давайте переходить к интересным решениям. Я собрал несколько прикольных эффектов, которые можно скопировать из моего проекта и вставить в свой. Эффекты разделил на два блока: эффекты при движении мыши и эффекты при клике. Давайте начнем с движения мыши. Здесь у нас 4 эффекта. След из зеленых шаров за мышкой. Шары уменьшаются и исчезают. Звезды, которые рассыпаются в разные стороны от курсора. Монеты, выпадающие из курсора. И самый интересный эффект с частицами, которые вылетают из курсора. Как это работает? Разберем один из эффектов, так как логика работы у всех одинаковая. Создаем триггер. При старте слайда запускаем код. Вставляем код с эффектом. Этот код нужно вставить только на первом слайде. Эффект будет работать всегда, на всех слайдах. Если мы будем добавлять такой триггер на каждом слайде, эффекты будут суммироваться и получится анархия. Если просуммировать много таких эффектов, это сильно нагрузит компьютер и курс начнет тормозить. То есть запускаем код один раз, и он всегда будет отслеживать, когда движется курсор мыши, и создавать эффект. Чтобы была возможность удобно включать и отключать эффект, я добавил логическую переменную, которую мы берем из сторилайна. Если она равна правде, эффект работает, в противном случае эффект не запускается. Значение логической переменной мы можем менять через триггеры. В моем примере я меняю значение при нажатии на кнопки. Перейдем к эффектам при клике. Здесь у нас тоже 4 эффекта: кружки, конфетти, порталы и круги на воде. Логика работы скриптов ровно точно такая же, за исключением того, что срабатывают они при клике, а не при движении мыши. Также подобные эффекты можно использовать не только при клике на любые места слайда, а, например, запускать эффект только при клике на кнопку. Для этого немного меняем скрипт, удаляем кусок, где мы проверяем значение переменных, так как в данном контексте это не имеет смысла, и перестаем отслеживать клики мыши всегда, и просто вставляем скрипт в триггер при нажатии на кнопку. В описании вы можете найти исходник проекта и скопировать все скрипты и триггеры в свой проект. Если у вас есть идеи, как JSAP можно использовать в учебном процессе, обязательно пишите их в комментариях. Не забывайте подписываться на канал и рекомендовать его своим коллегам. Спасибо за просмотр. Пока.